Всем привет! С вами команда проекта 99 докторов. Меня зовут Эльнур Самедович. Ну что, доигрались? Много написали там комментариев в Инстаграме, в Сахкоме. Так вот, получите и распишитесь. Как и просили, сегодня у нас выступает врач-ревматолог Хлестунова Елена Николаевна. Человек неординарной личности с большим багажом знания и опыта, которая расскажет вам и ответит на ваши вопросы по поводу остеопороза. Поехали. Елена Николаевна, здравствуйте, спасибо, что вы к нам пришли. Мы вас очень давно ждем, потому что наши подписчики, многие подписчики, начинают задавать вопросы про остеопороз. Особенно вот в зимний период времени. Что такое остеопороз? Расскажите нам об этом, пожалуйста. Остеопороз – это заболевание, при котором кости становятся хрупкими и легко ломаются. В норме костная ткань имеет пористое строение. При остеопорозе уменьшается минеральная плотность кости и изменяется ее структура. И это приводит к развитию переломов. Кто чаще всего болеет остеопорозом? Чаще всего остеопорозом болеют женщины, находящиеся в постменопаузе, около 80%. В развитых странах с высокой продолжительностью жизни каждая вторая женщина имеет перелом, связанный с остеопорозом. Но остеопорозом страдают и мужчины старших возрастных групп, это 50 лет и старше, но могут болеть остеопорозом пациенты независимо от возраста и пола, страдающие некоторыми эндокринными заболеваниями, ревматическими заболеваниями, тяжелыми заболеваниями кишечника, после пересадки внутренних органов, находящиеся длительно в обездвиженном состоянии, а также принимающие различные медикаменты. Это глюкокортикостероиды, противосудорожные препараты и препараты, снижающие кислотность желудка. Всем известный амес. Амес, амипрозол, дорогие друзья, запомните, нельзя бесконтрольно, без рекомендации врача самостоятельно лечить свой гастрит. Это приводит к осложнениям. Елена Николаевна, остеопороз, я знаю сам, что занимает 4-е место среди неинфекционных заболеваний в мире. После онкологии, после диабета и, по-моему, после сердечно-сосудистой патологии. Чем он опасен? Остеопороз опасен переломами, которые возникают при минимальной травме, при падении с высоты собственного роста, при кашле, при чихании, при резких поворотах, а иногда и без какого-либо травматического воздействия. Вот лежите просто на диване, и тут хлоп, сломалась косточка. Самым опасным переломом является перелом бедренной кости, потому что он связан с высокой смертностью. И если произошел этот перелом, необходимо сразу же хирургическое лечение. Самыми распространенными переломами являются переломы тел позвонка. Перелом тела позвонка характеризуется у пациента болью в спине. Если произошел перелом одного позвонка, то вероятность возникновения перелома других позвонков возрастает в разы. И это приводит к изменению осанки пациента, к уменьшению роста на 4-5 см за жизнь. И, как правило, ухудшается его качество жизни. То есть у человека сломан позвоночник, позвонок сломался, а он не в курсе. У него просто он болит. У него просто беспокоит его боль в спине. Елена Николаевна, как заподозрить остеопороз? Остеопороз часто называют безволной эпидемией, потому что у человека развивается остеопороз, а его, как правило, ничего не беспокоит, пока не разобьется перелом. Однако пациенты могут жаловаться на боли в спине, боли в костях, боли в икроножных мышцах, судороги по ночам. Кроме этого, врач совместно с пациентом, учитывая факторы риска, может рассчитать индивидуальную 10-летнюю вероятность развития перелома у каждого пациента, используя компьютерную программу ФРАКС. Вот поэтому, дорогие друзья, необходимо посещать диспансеризацию, рассказывать доктору, что вас беспокоит, не скрывать ничего, не стесняться, чтобы предотвратить беду. Елена Николаевна, я вот молодой человек, мне 30. Слава богу, никаких проблем у меня тяжелых с кишечником нету, и я не употребляю глюкокортикостероиды. Но почему мне, как молодому человеку, нужно обратить внимание и помнить об остеопорозе? О здоровье костей нужно беспокоиться уже с детского возраста. Особенно важно вести здоровый образ жизни в период 25-30 лет, когда происходит нарастание пика костной массы. Понятно, что чем выше пик костной массы, тем реже будут переломы. Дорогие друзья, не надо буквально воспринимать от 20 до 30 лет. Здоровый образ жизни нужно поддерживать в любом возрасте. Важная составляющая – профилактика. Как предупредить остеопороз?
Да, действительно, нужно заниматься профилактикой развития остеопороза. Для этого необходимо употреблять достаточное количество продуктов, обогащенных кальцием, и совместно с витамином D. Это в первую очередь молочные продукты, молоко, кефир, мороженое. Но употребление самого кальция без витамина D недопустимо, потому что витамин D способствует усвоению кальция и вообще отвечает за здоровье костей и мышц. У молодых людей витамин D синтезируется под действием ультрафиолетового излучения. Молодому человеку достаточно 15-30 минут прогуляться под открытым солнцем, чтобы у него синтезировался адекватный уровень витамина D. Однако у лиц пожилого возраста этого недостаточно и требуется дополнительный прием витамина D. Дорогие друзья, совмещаем приятное с полезным. Берем мороженку и идем в парк гулять. И запомните, не надо самостоятельно принимать препараты кальция D3, потому что это приводит к тяжелым осложнениям, как мочекаменной болезни. Достаточно просто употреблять продукты правильные и находиться на свежем воздухе. Второе. Необходимо заниматься спортом. Спортом в первую очередь направлены на ноги. Это бег, это ходьба, это занятия на тренажерах, это могут быть танцы. Молодые люди, которые занимаются спортом, имеют более высокую костную минеральную плотность костной массы, и у них реже случаются переломы. Однако лицам пожилого возраста физические упражнения, такие как бег, мы не рекомендуем. У них упражнения должны быть направлены на сохранение равновесия, чтобы избежать падений, и на увеличение мышечной массы. Я хочу сказать, что интенсивные физические упражнения приводят к потере минеральной плотности костей, и чаще возникают переломы. Кроме того, мы рекомендуем бороться с вредными привычками. Это курение. Курение приводит к худшему усвоению кальция. Курящая женщина имеет меньший уровень эстрогенов, поэтому раньше вступает в климакс. Человек, выкуривающий одну пачку сигарет в день, к 50 годам имеет на 5-10% меньше костной массы. Тем самым риск переломов у них возникает чаще. Молодые люди, которые употребляют алкоголь систематически и регулярно, имеют остеопороз, и у них часто случаются переломы. Поэтому мы не рекомендуем употреблять алкоголь, боремся с алкоголизмом, чтобы сохранить здоровье наших граждан. Как диагностировать остеопороз? Если вы пришли к врачу-ревматологу, то первый вопрос, который он вам задаст: был ли у вас перелом при минимальной травме в возрасте старше 45 лет. Минуточку, а вот до 45 лет, если было? До 45 лет у нас существует метод ранней диагностики остеопороза, это рентгеноденситометрия, которая основана на определении минеральной плотности кости, поясничного отдела позвоночника, бедренной кости, а в некоторых случаях и лучевой кости. Это достаточно безболезненный и безопасный метод. Лучевая нагрузка при рентгеноденситометрии на 10% меньше, чем рентгенография легких. Кроме того, при остеопорозе очень часто делают УЗИ пяточной кости и пальца. Но это является методом скрининга, но не постановки для диагноза. Кроме того, чтобы поставить остеопороз, врачу необходим ваш клинический анализ крови для того, чтобы определить причину развития остеопороза и выработать тактику. Кроме этого, общий анализ мочи, рентгенография позвоночника, в боковых проекциях, компьютерная томография и часто магнитно-резонансное исследование. Но я хочу подчеркнуть, дорогие друзья, что самостоятельно не надо идти и делать все исследования одновременно. Прежде чем тратить деньги, надо обратиться к специалисту, и он назначит необходимые исследования. Елена Николаевна, самый главный вопрос – лечение остеопороза. Насколько эффективно и как долго нужно лечиться? В настоящее время существует множество лекарственных препаратов, эффективных для лечения остеопороза. Минимальный срок лечения остеопороза составляет 3 года. В некоторых случаях он может продолжаться 5 и более лет. У некоторых пациентов врач может прекратить лечение и возобновить его вновь. Самое главное, чтобы было сотрудничество между пациентом и врачом, чтобы пациент выполнял рекомендации врача. Тем самым мы можем избежать переломов, изменения внешнего вида пациента, сутулости,
Тем самым мы улучшим качество жизни. Дорогие друзья, я надеюсь, что из этого ролика вы усвоили, что остеопороз – это не только проблема старшего поколения. Об этом нужно задумываться уже с молоду. Если у вас появились какие-то признаки и жалобы, обратитесь к специалисту. Напоминаем вам, что в любых соцсетях вы можете написать свои вопросы и темы, которые вам интересны, и мы обязательно подготовим для вас ролик. Оставайтесь с нами, смотрите нас, берегите себя и своих близких и не забывайте гулять по 30 минут. Всем пока!